такая найцікавейшая тэма гістарычная, тэма вуснай гісторыі, якая яшчэ і выклік гісторыку стварае. І Аліса Венчук, які сёння нам зробіць адкрытую лекцыю. Завтра пачынаецца канферэнцыя, прысвечаная таксама вуснай гісторыі. Ну, а потым у яго яшчэ будзе курс. Что за конференция? Вересень 1939 года в исторической традиции и устной истории. Татьяна, я знаю, что это не в ваших правилах, но в порядке исключений. Нельзя ли начать лекцию наоборот, сначала с вопроса? У меня есть питание. Вы тут до лектора. Когда вы готовы, то... Потому что я это уже слушал, мне не сподобается. Нет, но у меня питание до того, как я начал. Вы меня тогда не слухали, потому что я не буду повторяться, что я не принципу. Вы все равно это питание не слушали. Вот я хочу разуметь, что для вас особисто история Логу и история вузной. И что она, эта история означает для нас, если вы пришли слухать, и что эта история означает для тех людей, с которыми мне придется спілкуватися, и размовлять с ними про нашу историю, так сказать, чтобы потом мне, я скинул, голову не проломил. Я на это питание откажу, давайте не одразу, потому что я ж сегодня на устной истории не буду робить некие такие специальные акценты. Это только один из моментов, який связаны с темой Скирмунда. А наука, что такое, вот, что для меня это устная история, и вот чему про Скирмунда я хочу писать, пишу, это я буду отказывать. Але, ну, спочатку подякувати хочу організатору Львівського університету, які при всій своїй міждисциплінарності знаходять можливості некі дисциплінарні реферати. Так розумію, концепція Літучого університету – це якраз між, так що некі дисципліни, некі можуть починають зникати просто конкретно як це. А тут якраз вельми конкретна історія одного історика, одного політика. Дякую. Ну и вот, говорячи про Романа Скирмунда, я же правда выступал и шмат что казал про этого человека, але я некоторые твари для меня знакомые, которые не знакомы. Уже несколько слов просто скажу так огульно, что вот этот человек, так основные рысы их биографии, чем я много может быть цікавий, не только мне, а и іншим людям. 1868 год, 25 красовика, народился в Париже. Пинщина, пинский поэт, у семьи предпринимальника уже Скирмунда, шестое дитя у той семьи. На публичную арену Першиню выходит на початку 20-го століття, як один з стваральників Поліського товариства взаємного кредиту, Мінського товариства сільської господарки, то есть такий человек, господарчий человек справы некой конкретной. В 1904 году выходят две невеликие брошюрки, две книжки, выходят у Львові, что цікаво для меня, где он выкладывает основу фактично краевой идеологии. Выступая краевец, коли коротко сказать, что такое краевец, это спроба подчас обуржения национальных, подчас такой, уже пришла эпоха национализма, потому что пришла в Беларусь, в Литву, национализм этнокультурный, этнолингвистичный, там, где головные критерии нации – это мова, это культура, это историчная память. А краевцы пропонують інший підход, такий більш політичний і громадянський. Коли ти лічишся громадянином Білорусько-Литовського краю, незалежно від походження, від того, яка мова родна і так далі, ти належиш до нації литвинів. Нація, яка є одна із всіх, хто з'являється патріотом і лічиться громадянином краю. Тобто, край краєвець отсюда пішло. Перші такі виступи, в певному сенсі, це була така ідея, ну, я б сказав, польський варіант краєвості. Польская краевая идея, потому что она вышла с литовского поляка. Потім перша революція в Росії на шмат, що зміняє, починається політичне життя, якого раніше просто не було. Скирмунда обирають депутатом першої державної думи, де він прославився на всю тогочасну Росію, тому що в умовах, ну, та дума була вельми моцно революційна. Там, між іншим, центральне питання при думі було питання про землю, і дума пропонувала просто націоналізацію всіх земель.
ліквідацію прыватнага землеўлада і нацыяналізацыю ўсіх земель, там перадзел паміж тымі, хто працуе, в залежнасці ад колькасці рабочых. Вельмі папулярная ідэя ў той часе была, не ведаю, наколькі это можна было наогул ажыццявіць, але была папулярна, і спірнут адзін з тых, хто проста адкрыта, ну, настолькі рэзка выступіў супраць этой ідэі, што адразу атрымаў пэўны ярлык там ворага народу і так далее, либо на всю жыццё. Но это была принциповая позиция. Между прочим, принциповая позиция против приватной власти. Выступающий супраць этого проекта, между прочим, сказал, что эта национализация зробить уладальником земли не рабочего человека, не селянина, не працуе, а бюрократа. Ну, інший момент. Ось, вельмі резко выступил так насуперек усёй доме, потому что практически, читаешь стенограмму, там протестовали практически все, такие разные нонконформизм пишут позиции, как раз сейчас. Позднее он спробуе стварыць краевую партию Литвы и Беларуси. Позднее, в 16 году долучается до белорусского национального руху, и в 18 году, в мае 18 года начинает формовать УРАД Белорусской Народной Республики, новый УРАД. Съедзе на Украину вести перамовы с УНР на конт межаў, беларуска-украинских межаў, бо Украина претендовала на все Полесье. В той момент беларускі гэты эпизод биографии обрывается Рижским миром, ну, нават трохи раней. Но Рижский мир просто характеризует абсолютно все намаганні отстоять БНР и белорусскую политику, и он спробуе сорвать ратификацию Рижского мира в польским сейме. Ни он один, ничего из этого не вышло. Потім праця просто на маєнтку, який був розбурений під час Першої світової війни, така праця, де було просто треба було все підіймати і з руїн фактично відновляти цю працю. Обновив і вертається у велику політику в 1932 році, коли обирається сенатором Другої Речі Посполитої. Тобто своей биографией он успел быть депутатом Российской Державной Думы, премьер-министром Белорусской Народной Республики, сенатором Речи Посполитой. Но Костришнику, на початку Костришник 1939 года был забит у своего майора. Уже больше вот как раз голосная история. Ну и вот я занимаюсь этой темой достаточно давно уже, то есть я так не подумал зараз, ректуючись на этой лекции, что практически все свое життя науковця я занимаюсь романским. То есть, ну, при этом не то, что так это вот. Але тільки опошнім часом я пошел, в том году реально пошел писать текст книги, где процентов 50 я уже написал в этой книге. А так просто это особо для меня оказалось вельми важным по розных моментах, про что еще буду казать. То есть собирал материалы в разных архивах, это архивы России, это архивы Польши, Литвы, Белоруссии, основным, что еще, ну, хиба такое, трохи Украина, дальше, трохи Украина, ну, дальше замежа там уже хиба. Не такое, но цікаво, может, еще в немецких архивах нечто можно было внести на эту тему. А методологічная база – это когда исследование, як я хочу її зробити, в принципі, так спробую зробити і пишу, это биографистика. Биографистика опошнім часом вилучилась, ну, ранее просто биография, спробую переважных историков, журналистов, или згадать эту славутую серию ЖЗЛ советских часов. А зараз биографистика фактично вилучилась особную такую галину гуманитарных ведов, где належите на сферы междисциплинарности, где отроч истории повинна присутствовать, принаймні присутствовать там психология, антропология, культурология, может там герменевтика, коли тут есть можливости некого володать этим. И то есть вот такие вельми важный момент. Человек разглядается биосоциальная система, феномен природы и истории, при этом социальное и природное, оно не спробусь, ну, теоретики, биографисты, раз получить говорю где про одного человека, а не про некие две части, как два компонента одной и той же особи. Ну и такий принциповий момент зрозуміти іншого, тобто чоловіка як іншого, як неповторного, як елемент певної історичної епохи, певного соціального осередку. И неповторность, уникальность человека, и то есть сейчас вписанность в его контекст певной эпохи, не только эпохи. Ну, того для биографистики основні фактори життя чоловіка біогенетичної якості, конкретно історичної мови, так само особисте, памкнення і намагання. Для меня это вельми важно, потому что, думаючи про эту особу, давно так я зрозумів, что может самое важное, как писать книгу про человека, это способность зрозуміти не только оценить, у нас есть биографичная праца, але збольшого эта биографистика белорусская сегодня и ранее, и в советские часы сводится до адлюстрования громадско-политичных поводов,
пэўнай дзейнасці, пэўную накірунку. Вось, вельмі важна для мяне асабіста зразумець проста матывы паводзін. Мне здаецца, што разуменне асобы пачынаецца з таго моманту, як мы спрабуем разумець матывы. Нават не тое, што чаму ён гэта рабіў? Чаму ён хацеў гэта зрабіць? І вот яшчэ ў савецкія часы там сфармавалася даволі выразна прысутнічае то, што называюць філасофія падазрення. То есть ты так пишешь, а чему ты так пишешь? То вот на самой справе там, ну, я Скирну там выступать, значит, за эту отдельную нацию, там, Литвинам, незалежно от пап. А может, ты на самой справе, как подозревали в те часы, может, некий польский интриган, может, ты хочешь, как Польша тут была. Ты только вот так вот створаешь, а на самой справе мы строим такую отдельную некую Белоруссию игру с отдельной нацией. А кто будет доминовать там, коли не будет России? А реально это вот экономика в руках кого? А в руках, да, мясцовых, литовских, белорусских, поляков. То есть, ну, вот, скажем так, говоришь одно, на самой справе, что ты хочешь сам. Ну, советская историческая наука была целиком в этом просякнута. И сейчас это были подозрения, ну, а вот хіба варто позбавиться от этой философии подозрений и читать тексты людей, думать, вельми часто в этих текстах можно убачить мотивы. Чому это пишет, читаючи важливо тексты вот Скирну, там уже справді зрозуміти і йти вслед за этим, а не подозревать его тем, что он там некий интриган, нечто не то хотел зробити. Ну и для менейшей биографистика вельми цікава тем, что она фактично Пиши поставила проблему не объекта доследования, а проблему доследчика. Проблему доследчика. И ну, тут есть несколько таких моментов, которые можно назвать спокусы для доследчика. Ну, это, по-перше, что вот кидается іншим разом больше, коли некий опантанный историк, историк пишет книгу про Шелека, он певний момент про відому постать починає, з таким стикався, я неодноразово уже стикаюся, вкладывать у голову этого человека свои властные идеи. Это ведь часто бывает, там, ну, тяжко зрозуміти человека там 17-18 століття, простіло с позиции своего житьевого опыта, с позиции своей некой идеологии взять и за его сказать все, что ты сам хочешь сказать. То есть это такая пригожая картинка, отрывается, и ты вот свою позицию отстоял и этим написал некую книжку. И в этот момент я вместо, ну и просто тут повинна быть постоянно некая такая саморефлексия, доследчика, как просто писать такие працы треба з паузами, как так не думать, задумываться, чому ти це робиш, як ти це робиш, і ти можеш науку це зробити, довести до конца. Вот это как ты кинулся писать эту книгу, так на початку года писал, что месяц по разделу, некий момент просто я спынился, потому что я роблю. То есть ты настолько высокий, что это просто вот, можно написать тексты, шмат, але наколькі тут досягнеш своей мити. Ну и вот с этой саморефлексией в хіба и пошел, так задумавшись, чому раз, чому мені цікавить Скирну, чому я этим займаюся, этой темой, я так пригадав, что вот за час працы над этой книжкой, это майже 20 годов или от первой публикации, у меня было 4 варианта назвы книжки, то есть и назвы, и фактично концепция в этом сенсе, потому что первая у меня публикация была 93-94 год, уже не память, это же все беспадчина. Артикул назывался «Роман Скирну. Шлях до Беларуси». То есть, чему меня это зацікавила эта особа? Потому что она, ну, 94 год, это початок фактично шляху такого перегляду белорусской истории, а Скирну это человек, який розбирає певні стереотипи, это одразу питалося його очі. Ну, то, що Білорусь – селянська нація, Білоруський національний рух – селянський соціалістичний рух, а тут Скирну є, які в ідеї. Ось в цей момент. То есть, что, ну, то есть, вот, и его погляды, что ну, сама национальная идея не только этнокультурная, нашанівський вариант, и вот был еще інший вариант, тут, ну, одразу так белорусская история здається більш багата і більш цікава. Вот это перший был вариант. В некий момент я почав розуміти, що коли я пишу роман Скирну «Шлях до Білорусі», то я повинен писати так само роман Скирну «Шлях от Білорусі», «Шлях з Білорусі». Потому что не было его житье таким, что он шел до Беларуси, и потом вот остался на этой Беларуси. Он отошел от этого некий момент. И в наступный момент, тут вельми важно было как раз вот, устная культура. Было вельми важно, уже может отказывать частково на ваше питание. Это просто поездка у Парижа.
некий момент зрозумів, що це ж Париж не їздить там за океаном, а тут у Білорусі можна з'їздити і порозмовляти з людьми, потому що Скирман, да. І 2001 год перша була поїздка. З того часу зробив хіба там 5-6 експедицій і практично кожен год їжджу, розмовляю з людьми. Уже зараз не розмовляю, зараз тяжко там ще нечто нове знайти. Але просто вот этой розмови вишеню і то, що люди розповідали, пригадували про міжвоєнний час, про життя майонка, про Скирман, особливо про забойство, тому що перше там яка вилізла, вот в воспоминах людей, я не специально не распытывал про это, а это просто про забойство, потому что это была подія какая-то, яка сейчас люди в этом живут. Одна з найбільш важних для їх під час цієї війни, бо там які такі жарти вирішив на Парижі, на більше не відбувалося. Ось, і тоді у мене возникла вже інша концепція книжки, і назва була приблизно така «Апологія романа Скирмана». Була докладна така назва. То есть я думал про это забойство Скирмана. Ось, і так думал про те, що фактично забойство было не одно забойство, было два забойства. Было забойство физичное, такое реальное, это все моя костричка до 39 года. А потом вот другое забойство, это уже праца советских и белорусских историков, потому что, когда белорусскую историографию взять, то в некий момент Скирман становится просто символом пригнету, символом здеку, символом того самого великого несчастья белорусского народа Скирман. Причем, вот говоришь про Скирман, то звичайно зникает имя ці инициал навод. То есть нема вже Романа Скирмана, ці Олександра Скирмана. Ці, как бы, есть просто помещик Скирман. И это помещик Скирман, и ник у розные часы, розные эпохи, или одночасно, однолько душит несчастный белорусский народ. То есть появилась просто такая идея и думка про то, что некая, апология, это же греческое слово, то есть оборона. Была апология Сократа, я напишу апологию Скирмана. Наступний був момент уже трохи інший, я вже почав трохи по-іншому во всім цим орієнтуватися, і третій варіант моєї книжки називався він... вот у меня был такой вариант супротивления, нечто подобное, то есть это нонконформизм. Скирман таки присутствующий постоянно, потому что он, где бы он не удельничал, весь час его было некий, был конфликт с большестью. Я про Думу уже казал. В 17 году, когда была державная нарада в Москве, и фактически рихтовалась диктатура Корнилова, спиниться весь революционный поток, запросили Скирман так само для удела в этой нараде, там была такая цікавая, скандальная была вельми история, потому что он депутат держал, там все депутаты всех дум запросили на эту нараду, и он просто сидел в центре этой залы, сделавший войсковый там шинель офицера, был на фронте был, и когда зашел Корнилов в залу, популярность была велизарна, вся зала в одном порыве встала, там аплодисменты, остался сидеть. И там кто вел это все, не памятаю, там, сегодняшний больше модератор этой нарады так на нас вернул увагу, что такая у нас низкая войсковая дисциплина. Вот офицеры не стоят, сказали, генерал заходит в зал. А он был супротив этого, супротив этих всех корниловских переворотов, диктатуры и так далее, и так далее. Ну и потом были весь час были проблемы, и с белорусскими социалистами были весь час проблемы, не было сгоды. Вот свой урад, когда он пошел урад формировать, то урад как раз была идея, концепция урада такого, урада сгоды. Вот социалистов хотел включить в этот урад, и они отмовились от этого выходить. Ну и потом была времени не просто в тем же Сенате другой Речи Посполитой, уже в польском Сенате. То есть весь час это вот некая такая ситуация нонконформизма, весь час все происходит. Ну и вот опошний вариант, який я пишу, сегодня уже называется трохи по-іншому, называется життєпис краєвців. Без всяких оценочных таких моментов, то есть я трохи супокоюсь у своїй апології, це нічим іншим. То есть вот в этой все, когда разважаешь над этим, то начинаешь так больше глубоко разуметь, як писать, что писать, чтобы на лучше разгородить. То есть такая саморефлексия над своим властным подходом до этих решений. Ну и еще один момент для меня вельми важен, так само навеянный, скажем, в одном сенсе биографистикой, эти артикулами Юрия Лотмана, то есть, это, между собой, биографистика, или связано с этим. Это тема смерти. Это тема смерти, потому что в певному сенсі смерть – это такая трагичная сторонка життя, трагичная сторонка життя надає некую цельность и
дає можливість адчуць, убачыць, зразумець нейкі сэнс у тым, што адбывалася. А ў сітуацыі са скверным трагічна ўсё выглядае, таму што чалавек, які калі ад той філасофіі падазрення адысці, клапаціўся пра народ і з такім шырокім сэнсе, проста абсалютна парэцкім сэнсе, таму што быў такі традыцыйны тып пана апекуна, памешчыка апекуна, вельмі шмат час проявлялся вельмі часто, это в розных ситуациях проявлялся, и он был забит той же самой вёску, и мы сами все. И это смерть наук выкликае яшчэ іншае разважанне, калі казаць пра гэтыя выклікі для гісторыка, но той же 39-й год, вот як яго ацэніць. Сённяшні этот юбилей с 75-годдзям праходзіць нейкі так ціха, сціпло, вот ніяк. Я специально 17 верасня пайшоў, там вышел з хаты, пошел в киоск, купил все центральные официальные газеты, некоторые оппозиционные. И один информацию, которую я знайшов там, но это была, правда, народная воля за 16 вересня, это то, что вот у Заславле этой несчастную выставу Мельникова заборонили. Так все газеты отмолчались, нет, одни загадки. Я полез на сайт президента Республики Беларусь. Віншавание 75-годдзям президента Киргизстана. И с 75-годдзям Владимира Меньшова, режиссера, актора, больше ничего. Пошел там яшчэ шукать, и адзінае, што я знайшоў, на гэту юбілей адгукнулася толькі газета «Трагічнаскі вестник». Район адгукнулася, там артыкул был Алексея Федорова, некага мясцовага журналиста, таким духом, як мы записываем успомины людей про 39 год. Да, так кепско жили, пришли советы, все обрадовались, а потом все расстроились. Такая вот невеличкая такая заметочка, и все на этом, все. 39 год, вот, думаешь про эту ситуацию со Скиром, то это же вельми важная подея, то есть тут, разумеешь, лежишь весь трагизм того, что отбылось, да, уз'яднання Беларуси, 2 раза там территория увеличилась, мы сегодня живем в межах той Беларуси, яка в 39 году возникла, але все ж таки было это уз'яднання, вот у выніку такого пакта Молотова-Риббентропа, фактично в сталинской турме об'єднався белорусский народ. И яшчэ один момент вельмі істотны, уже вот про эту трагедию, парижскую трагедию, там думаешь и шукаешь далее материалы про то, что бывалось Полоша, просто вышел такой пласт материала, які, в принципе, не з'являются некой таємницей и так далее. Просто у нас про это не принято казать, не принято писать. Это вот просто массовое забойство. Принаймні, я не буду говорить про всю весь регион, то есть на Городищне такого не было, или массовое забойство осадников, беженцев, офицеров польских, солдат польских, там помещиков, на полиции. В полном смысле, когда все это вот назираешь, читаешь эту информацию, ее можно знать, не больше польских выданий, воспоминаний и так далее, то правда начуваешь, что бывает некий сарянский бунт. Сарянские бунты, тут трохи переначавши, може, Пушкіна, відомо його речі, такі безлітосні і безсенсовні. Тому що сенс забойства этого не тяжко зрозуміти. Сенс рабунков, подчас яких не просто рабовали, просто вынищали. Часто это просто все вынищалось. Тем може под прикрытием вынищения там нечто для себе там з тих нових уладів, що тягнув, но при этом не все, дуже маєток скинуто знищений, и знайти следы сегодня, где что. Ну, дякуючи той лекції, моїй першій лекції в ЦКУ, там прийшов чоловік, який сказав, хто прислав фотоздимки, ну, є такі речі, які у колекціонерів Пінська лежать. І книжки навіть, там, інші там речі, тобто там, нечто заховалося. Але, наприклад, бібліотека, архів, куди це все платилося, там був велізарний архів, бібліотека, ну, шмат, тобто просто маєток не просто розтворився у повітрі. Тобто з усім, що там просто було. Да, ну вот это и тут просто еще певне такі розважання сумно возникает уже на конт всего леса просто Беларуси, думаю, что про 39 год. И про забойство с Киром, потому что, ну вот, про это забойство и трагедия нашей истории, на доброе лето Нушимьяна, и про это шмат писали историки 90-е годы и позднее, про это велизарные страты белорусского народа, але, знову же говоришь, например, про того же Скирну, то тут сутыкаешься с тем, что не просто там трагедия забойства, то, что это часто родилось руками самих белорусов. С такими женщинами унес в свою историю. И, ну, то есть это не то, снова же, это не заявляется некой таинственностью. У нас про это не принято казать, не принято про это писать. Мы толерантный народ. Мы всех любим.
Эта толерантность не звычайно на всіх сусідів розповсюджувалась, на самих себе там не вельми розповсюджувалась, потому что одно внутри себе то это все меньше, здається, речі. Але при этом мы такие толерантные, добрые, померкованные, а тут раптом это, а то, что это вот некие там, тут слепс про это просто не писать и не казать. Ты можешь, что они все чужие некие были, поменьше, за ним не пишешь. Але, здається, про это треба писать так само, про это писать и казать треба. Ну и вот, то есть это так само, один из выкликов таких. А тут вот на слайде, что не видно добро видать, это две могилы Романа Скірмунта, такие у Парижа сегодня есть. Две, потому что одна польская, другая белорусская, и на отлеглости 30 метров она находится. Одну поставили, польскую поставили в 92-м, здається, году, белорусская з'явилась в 99-м, 2000-м году. Где на самой справе лежит Скірмунт? Сказать тяжко. Я так подозреваю, что все-таки там, где белорусский крыш, на конт польского мне некоторые казали мясцовые люди, что он там не лежит. А на питание, чему вы не сказали, что там не лежит, когда ставили крышу, нас никто не пытал. Приехали с Пинска, поставили, не поставили. Так само лежит, это уже инше, дальше вот забойство Скірмунта Романа в Париже, а неподалеку в Молдове шарони были забитые Скірмунты Молдовского майонка Скірмунта, так званым партизанским отрядом. Ну, цікавий здимок, далі та здимок зроблений у жнівні 39-го года. У молодые тут вот опошние Скірмунты и Роман, и он тут не вельми видать добре, крайний справа Роман Скірмунт. Крайний слева это Константин Скірмунт, былый министр замежных справ Польши и посол Польши в Лондоне. Ось. Ну, та картина забойства на вельми цікава. Переважно її віддаю, так скажем, по устных успоминах, але опошнім часом, знаєш, що ще вельми цікаво. Мені послали мені цікаву успомину женщини, яка вже нема в живих її. І вона тут, до речі, у центрі сидить та женщина, це племінниця Романа Скірмунта, вона була в Парижі під час цього, і там така ж цікава обставина висвітляється, що він, в принципі, мог позбігнути забойства. Ті часи, коли селянський комітет прийняв рішення розстріляти Скірмунтов, его швагра Болеслава, вечером 6 кастричка приняли решение, в тот же день вечером поздно там один из селян пришел и сказал, что вас будут расстрелять, треба худшее бегче. Скірмунт спочатку не згоджався, потім переконали, що треба, і вони вирішили границою вийти там, значит, добраться до Пинска, добираться до Пинска, не поспели. Оправнулись уже, пришли до комитетчики и все. При этом там ще цікаво, коли роли комісара, воєнного комісара. От люди, які розповідаються з Парижа, з Молдова. Інший момент, говорячи про ці виклики, спробую зрозуміти особу чоловіка, звісно, це момент зв'язаний просто з народженням, життям, з сім'єю. Тут я спробував максимально зібрати максимальну інформацію, тому що це соціалізація особи, про яку треба казати, яка вельми важлива для кожної біографічної книги. І вона відбувається в таким широким сенсі, тобто чоловік становиться часткою громадства, але відбувається ще в вузькому сенсі, він часткою сім'ї, а сім'ї велика, і сім'ї вельми цікаві, тому що, говорячи про ту ж краєвість, і огромний варіант краєвості, можна казати, що вот Константин Скірмунт, і там був ще, він фактично став прихильником польської національної демократії. И польская национальная демократия, то есть такая националистическая польская партия, она зробили його министрами и так далее, и так далее. А Констанция Скірмунт, якої тут нема, стречная его сестра с Пинской, она отсюда шивалась литвинкой. Вот, а Роман Скірмунт один, кто был краевцем и стал неким он белорусом. За что тримал от Константина немножко наш большевик. І шукаючи ці матеріали, до речі, знайти достатково складно, тому що немає такого архіва майонтку, і вони все ж таки знаходяться. Тут спробуєш зрозуміти просто роль батька, роль матері в цьому вихованні, а дітей там много було, 10 дітей було в сім'ї. Олександри, Теофіли, Любанських, Скірмунта. І Роман Скірмунт був шостое дитя. І там от є свої певні загадки, про які я трошки вже казав, до які до кінця не раз не можу розповісти, спокійно, що я ще не йдуть, розберуся на угол, наприклад, в ситуації з його едукацією. Тому що він вельми едукований чоловік, читаєш його артикул, то розумієш, що він володає німецькою, англійською мовою. Чим англійська мова в той час це була мова, не зовсім та, як звичайно люди володіють там французькою мовою, там інше, німецькою. Ось, і
вельмі часто там цитаты, і ён цитуе нават старажытна-грэцкай мовы, там нейкія ці самыя прыводзіць высловы там латинской мовой. Видать, что он читает, то есть артикул, видать, что он читает литературу по-английски, по-немецки, принаймні. То есть разбирается в политике, там, что бывает в Великобритании, там, в Германии, все это ведает. И в тот же час вот, с того, что я сегодня маю, вытекает, что он нават не закончил гимназию. Не закончил гимназию, потому что Никима он батька заправил з гімназії. Дзе он атрымліваў адукацыю? Там была цікавая історія з яго абраннем у Дзяржаўную раду Расійскай імперіі. Его обрали депутатом Дзяржаўнай рады в 1910 годзе ад Мінскай губернии. А калі пачалася праверка документаў, дайшлі до гэтых мінскіх депутатаў, высветлілася, што вот не хапае аднаго документа, якога по сведчанням заканчэння гімназіі. То есть это была одна з абавязковых умоў, трэба было закончыць гімназію, мець сярэднюю адукацыю поўную. І пачынаецца доўгая перапіска, якая цягнулася там 34 гады потым, тому што там пачалося яшчэ гісторыя яшчэ раней пачалася, і ён казаў, што ён пакінуў войску, з войска напісалі, што няма, што навучыўся ў Рызе, ёсць ліст апекуна этой рыжскай навучальнай акругі, што не вучыўся Роман Скірмант у Рызе. Я знайшоў там архівах уже Рыгі, знайшоў просто сярод дакументаў педагагічнай рады не рыжской классической гимназии, там была такая Александровская гимназия, была для навучання, что на немецкой мове, нашел я документ, что он там 3 года ці 2 года учился. Был гимназистом, але не закончил, батька его оттуда забрал. Чему батька его забирает, так конца не вядома, але нечто адбываецца з самим маёнткам, потому что в 82 годзе батька яшчэ пры сілах, батька памёр в 1909 годзе его, Александр Скірмант, і стварыў там просто сапраўдны Ливерпуль на Ясеньзе, як так назваў. І ён раптам пише доверенность на имя старейшего сына Александра. Александр родился в 1858 году, на 10 годов старейшего за Романа. Передає ему все полномочия, керование маёнтком, всей промысловостью маёнтка, все ему передає, его подпись, равноважный подпись господаря, то есть вот Александр будет керовать усім. Или подобно, что Александр был тыжасы студентом Варшавского университета, или подобно, что з гэтага нічога не вышло, и чему наогул нараджаецца такі ліст? До конца не зрозумело. Чому він справу Олександра Петлюри, кажется, є такі загадки, які до конца тяжко зрозуміти, але мене просто вельми цікавить, і я відкажу на це питання, оцю вплив просто матері і батька на його виховання, на його погляди. От з батьком простіше, тому що з батьком простіше, бо там є перекличка поглядів, просто ідеї певних, і його господарча діяльність, та навіть зв'язана з батьком, тому що батько був таким вельми важным человеком в житті, таким певним узором просто паузі. А ось на контматі, на жаль, просто абсолютно нічого. От ніде маті ніяк не фігурує. Ну, могила тільки що є розборена, знищена могила, постамент заховалися, молодий, там на слізарних родових могилах заховалося 5-6 його постаментів, там є і постамент заховався, а більше просто нічого. Вона померла поздніше, тому що в 16 году померла. Вот это вельми важный момент, до якого до конца я не могу дойти, и говоривши про это далее, про это выклики, это еще, конечно, выклик, связанный просто с самим осяроддям литовских поляков, до яких он належит, литовских и белорусских поляков. Но вот про это вельми добро сказал один из цікавых ідеологів краєвості, так само краєвості, Михайло Ромер позднее, в листе до Юзефа Пилсудского 20-й год. Разумею трагедию литовских поляков, які не з'являються ні литовцями, ні поляками. Сам належу до їх. В історичні періоди близькості Польщі і Литви ця подвойність може мати плен. У період розходження вона становиться вельми тяжко. Но про эту подвойную свідомість сейчас добре писав ще Юліуш Бардак, польський дослідчик, історик права, на поводу того, що вельми часто свідомість визначалася формулою литовець, литвин по походженню, поляк по національності, або русин. Русин, белорусин по походженню, поляк по національності. То есть другая частка – это культурная принадлежность. Первая частка – это походження, это отшивание своей родины. Ось Скірмант якраз такой належить до этих литовских поляков. И тут учил, тут выклик. Просто вот наша историография звучально вельми просто трактуется этой подеи. То есть, ну, есть поляки, есть белорусы, есть там литовцы. Есть там русские, есть российские, есть все. А тут з'являється некая категория, яка поміж гэтымі усімі знаходиться. Куди їх діти? І в нашому розумінні національних процесів відносно просто не розбирає такі стереотипи. Есть люди, які вот не та, не та. И тут
куды іх падзець гэтых людзей? Яны хто? Яны такія вот палякі-інтрыганы, якія толькі падманваюць сваю там літоўскасцю ці беларускасцю, ці яны патрыоты гэтай зямлі? Зараз вот апошнія працы, якія тут все часцей скіляюць, пачынаюць іх неяк уключаць у гэтую беларускую гісторыю, прынамсі, гэтых людзей не выкідаюць, раней просто іх выкідалі. Ну, але тут вот ёсць таксама свой выклік, до конца все гэта зразумець, тым больш, што калі гаворачы, краёвасць выйшла якраз з асяроддзя гэта літоўскіх і беларускіх палякаў. І аналізуючы новую краёвасць, трэба яшчэ сказаць, як свой час той же Ромер заўважыў, што колькі варыянтаў краёвасці, столькі варыянтаў краёвасці, колькі краёвасць. Тут весь час ёсць нейкія ваганні. Я так, спрашчаючы сітуацыю, я просто вылучаю два варыянты, кансерватыўна-ліберальны варыянт і ліберальна-дэмакратычны. Дэмакратычны варыянт краёвасці, тут Скірмунд, і другія іншыя Скірмунды, а там вот Михаил Ромер, там Людвиг Абрамович и так далее, и так далее. Ну, вот это все время складано и просто. И не просто, и тут вот тлумачить эту ситуацию, это треба не тлумачить. И снова шукать некие мотивы, чему это нараджается, чему Скірмунд выступает с такими поглядами в 1904 году. Вот тут для меня зразумелая речь, потому что 1904 год, 1902-1903 год почалася польско-литовская спрэчка, вельмі острая. Якраз такого, кто литвин, кто поляк. И спрэчка, якую часто сегодня называют между благолитвинами и старолитвинами. Но старолитвины это, Пилсудский, то есть Мицкевич это старолитвин. То есть это вот те, кто, можно сказать, что литовец по походжению, это поляк по национальности. А младолитвины это Басанавичус, это Верейшис, это литовский национальный рух, где вельмі выразна это этнокультурная позиция. Литовец, литовская мова, литовская история, прежде с теми поляками. Люблинская уния наивеликшая трагедия литовской истории. И то, что выступ Скірмунда с Полесья, он надухнулся на это, то есть это все фактически разрывало эту полную такую, может, иллюзорную или такое полное одинство историчной Литвы, оно разрывалось. И спроба Скірмунда и краёвцев это не заковать цельность этой земли. Вот когда национальные рухи не разорвали, когда она заковалась, засталась одиной и так далее, и так далее. Ну, все равно до конца все это вельми непросто. Я так отчуваю, что вот мотивы краёвости Скірмунда, они были разные в разные периоды. Бо в некий момент выразно заявляется его белорусщина всего этого. И не было на початку. Он писал, на початку писал про Литву и Русь. А потом эта Русь зникает, заместо Руси заявляется Беларусь. И что вельми цікаво, он один з перших, текст того часу, то есть еще нашей его не было, 1904 года, и белорусские отрадженцы были просто еще вельми молодыми людьми. И он в одной из первых своих праць, как раз Львовское это выдание, пишет про то, что основу истории Великого княжества Литовского складала именно эта Беларусь. Что она адрозніваецца ад Русі, просто это не Русь, это зусім іншае понятие, іншая территория, іншая культура, іншая история. И он просто вот спрабуе не то, что вернуться, он просто уводит Беларусь у той истории Великого княжества Литовского. И Русь одним з перших фактично. Вот не являвся историком, а историчные книжки, конечно, не читал, и тут это вельми цікавий такий момент, вот, что за этим стоит. Ну и потом створение краевой партии Литвы и Беларусь. То есть шмат для кого-то и часы все еще иснувала такая огульная некая Русь, яка єднала Украину и Беларусь, а тут вот просто, реально это Беларусь была таким вельми важным моментом. Откуда это пошло? Вот тяжко сказать, я думаю, что так само это могла быть некая внутренняя спрэчка внутри семьи, спрэчка с той же Констанцией Скірмунда, яка бачила во всем Литву. Ось і з Константином, який Польшу весь час бачу, повсюдь Польшу бачу. Але тут нечто есть еще такое, некая позиция до украинского во всем этом есть, потому что он вельми можно, до речі, критиковал Михайла Грушевского за его книжку на там Киевской Руси. Там уже такие присутствуют, такие огромные моменты, такой, не скажу, что имперскости, а имкнение вот эту самую частную Беларусь, тоже Полесье под Украину подтягнуть и Скірмунд с этим спробує змагатися воевать. Наступний виклик вельми цікавий, це виклик, який зв'язаний, сказав, далі вот эта сім'я родовод, це Олександр Симонович Скірмунд, з якого починається фактично слушання этого роду на початку 19 століття, батько Олександр Скірмунд, який, я думаю, більше господар, вельми видатний, але між іншим, він активно вірить, що повстання 63-го року тільки чудом позбіг просто репресій. Был керівником пинского поэта, комиссаром пинского поэта по час повстания. Это вот накурный завод, Рижский огород.
Сегодня там, на жаль, не могу до конца разобраться, что там у Парэчы робится, потому что там был крахмальный завод, які зачинили, а зараз там вот, нечто там збираються робити на території, але хто зараз владає, ніхто не сказати не може. Ну і сам Роман Скірмонт тут. Про приватное житё, коли казать, то одна з меня найвеличших загадок, это просто он семьи не имел николи. Роман Скірмонт семьи не имел. Хоть, здається, детей он имел, судячи з може по устной истории, потому что люди говорят, то есть женщины были у его житці. Знайти, я неколи так специально здався метою, ну, знайду я женщину, яка була у його житті, може так більше зрозуміє такого чоловіка, такого мужчину зрозуміє. І да, от, одной же мне подалося, що знайшов там, що там, ну, полюшики там, парижане не хотели ничего казать, но меня спровоковал на размову, и врешті-решт доведуся по такой потягнуть решку. И такая у меня была пригожая версия возникла про белорусскую женщину, яку закохався Скірмонт. Белорусщина отсюда почалась. Ну, красиво, ну, пригоже, ну. С кохання починається от, белорусский эпизод биографии, ну, супер. Ну, потім, правда, знайшов, наступний год знайшов там на вот, внучку Романа Скірмонта, оказалось, что Решка была, но была не одна, и вот, и она там в Париже вот, живут зараз его промные нащадки. Правда, только пророчие линии знайшов. Что? Потом начинается и фокши, и твои все остальное, да? Да, потому что да, все остальные выяснились, правда. Да, не, но справа тут в том, что просто это справа вельми важно, як богатый писатель просто абсолютно ничего не мало. Ну, это ж вельми важная частка життя человека просто. И чему не было ты? Там много с теми Скірмонтами колоссальная загадка для меня. Ты казав, что 10 детей в семье. Только Теофила Скірмонтовна завела семью. Вот это вот Вацлава Невка, как была на стылку, та ее дочка, и там было 6-7 детей. Больше никто не имел семьи. Там было 5 братов, 5 сестер, и никто семьи не имел. То есть род просто сгас. Ну там большевики потом добили, кто там заставался, усихали. Ну, они просто род сгас, и вот и шим тут вот, шим проблема, до конца тут тяжко разобраться, тут треба шукать некий вариант. Я же думал, что может тут, вот, ну, Константин Скірмонт гомосексуалистом. Так, бо молодовские Скірмонты забиты так само, но Константин-то не забитый был, он лежал просто парализованный, его пистолет и партизаны забивать, сам помре. И он пережил войну и помер после войны уже в Польше. Болеслав Скірмонт, не Болеслав, а Генрих Скірмонт, так само з Молдова, так само не имел семьи, но им было некое трагичное кохание было, там молодые годы, его кинули там перед шлюбом, и это так не вот, типа на все життя было таким легкомысленным. Да? Ну, то есть некие такие моменты отбываются, что ну, романы такие пригожие, пристойные, разумные, и я дальше задал такое питание людям в Вёсоце. Разве вы не цікаво? Я начал не хотели делить землю, не хотели делить маёнток. На что, когда берешь шлюб, то есть некие по делу могут быть дети там народятся, там делись, а тут на что. Ну, такие вот цікавые, такие белорусские, прагматичные, славянские погляд на эту проблему, что... Так разве не старшему оставалось все, зачем делить? Это же не Британия, где нужно было землю делить между всеми. Не, ну я говорю про то, что люди говорят. Это такое у людей такое меркование, что вот коли они все там брали шлюб, то доводилось делить поміж іншими, і маєток это распался, земля кудись пошла в інше місце. А так нет, зрозуміло, що тут якраз ситуація з Скірмонтом, вона вельми цікава в тому сенсі, що лёс Романа Скірмонта і батьки его Александра вельми подобные. Потому что Александр Симонович, то есть дед Романа, и он отошел от справ в 1860 году, и все передал одному сыну. Тут так что нема подела, все передалось одному сыну Александру. Вся господарка, все маёнтки. И он повинен в этом керовать и забеспечивать житье устой этой великой семьи. То есть іншие могли заниматься там поэзией, там, ну чем за угодно там заниматься. А вот он отказывается за это господарчий забыт роду. То же самое с Романом здарилось, потому что яким чином, чому менавіта його вибрали шосте дитя, але менавіта йому батько передав усе. Ніхто поэтому вот, ніхто нічого, але він брав на себе всю эту господарку, але він відказував за добробит усіх семейників этого роду Скірмонтів. То есть тут это некое подел нам не продублеживалось. Это вот некая такая цікавость, і нету тих у інших родах такое было, але некую Скірмонт так было. Выбирается один, який буде все робити. І буде працювати на всю сім'ю, на весь род вилізати. За всіх буде відказувати.
І з тим Александром, з його батьком було зрозуміло, це старший син. Ну чому вибрали тут от, зовсім не старший, він був, здається, син був третій з тих дітей. І наоборот, коли його забрали з тої гімназії в Ризі, то було йому 15 років. Тобто він навіть просто не мог керувати. Польское словник биографичный пишет, что он закончил университет замежной российской империи. Ну, а я вот, знаете, некие загадки про этот университет просто. И откуда это пошла информация, так это сейчас не могу. И, ну, теоретично то можно было, конечно, не мающей гимназичной эдукации, поехать куда-нибудь там и быть там вольным слухачом университета. Але нигде, ни в каких документах не проходит про это некая информация. А судячи знову ж по його текстах, він отримав таку системну едукацію. Та некие фрагменты эдукации, он был добро, так вот, эдукованный, подобно, что эдукованный был добро как раз такой галине, не столько гуманитарной, сколько галиненькой такой вот технологичной, техничной. Ну, это вот так само загадки, которые люди, где тут шукать, где уже не видят галине. И уже опошника тут уже не затягивать всю эту размову. Что еще я хотел сказать? Ну, конечно, треба белорусскую проблематику так само поднять, безумовно. Вот это белорусский эпизод его життя, ну, я думаю, наш письменник Сергей Коменко написал легендарный роман «Перелом». Я этот роман не читал, там скинут один заголовный герой, але соучаствовал литературу мастацтва ковала выкройки из этого романа, и там, я памятаю, мне сейчас время уразил, там эпизод как раз был некий с романом Спирмонтом, где Яковенко малює его в 30-е годы таким, ну, нечто подобное хіба на Адама Станкевича. Не на Бронислава Тарашкевича, да, на Адама Станкевича. То есть не коммунист, але белорус, які весь час думають про Беларусь, і так далі. Як тяжарна, тяжкая доля Беларуси. Ну, от з документами працюючи, з його виступами, навіть читав його виступи, стенограму виступу у Сенаті Речі Посполитої, ну нічого нема. Есть певный полесский формат там. То есть есть хлопот про Полесье. Это краевость в певный момент перешла в такие вот полесские регионализмы, а в это есть. Есть страшное незадовольнение политикой польской администрации в этих так званых кресах. Потому что с кем-то весь час спрашивается, сварится, скандалится, пишет про то, что вы повинны уличивать историю и культуру в этих местностях. И он выступает против унии, неоунии. Межвоенный час, потому что это неоуния, принаймні на Полесье так было, она приезжали сватары и проводили на Русское море. Ну, там была одна из идей Ватикана, это фактически было вести далее в Россию. И то есть он пишет про то, что русификация занимается просто. Святары на Полесье. Что за этим треба змагаться. Ну, из Беларуси там не шмат, фактично. А вот его белорусский период 16, 17, 18, вот вельми моцный, вельми выразный. И вельми цікаво так само для анализу, який вельми моцно збагачає наше розуміння всіх тих процесів, може збагачає тому, що, ну, між іншими, його була спроба створити навіть таку обшарницьку партію, як це оцінювали соціалісти, протягнувши туди Станіслава Радзивіла, Давид Городоцький з Давидгородка, Марию Магдалину Радзивіл, Едварда Войниловича, ну и там еще несколько прозвищ фигурировало. Вот, и подобно, что тут эта справа пошла не вот утвораться, организовываться. Даже Станислав Радзивіл, он загинул потом в 20-м году, в 19-м году загинул, потому что адъютантом Юзефа Пилсудского. Цікаво так само без представника рода Радзивілу, який був ад'ютантом соціаліста Пілсудського. Ну, але от він воював, врешті-решт вже воював, загинув за Польщу, загинув на Україні. Шмат таких є цікавих моментів. І при этом я ще знаходжу документ на того, що, будучи таким активним білоруським політиком, Роман Спирмонт весь час контактує з польськими організаціями. Тобто для його була вельми важна був момент, це некое поєднання, порозуміння польсько-білоруського. Вот. Может, потому что не отчувал, что белорусы имеют силу как самим добиться этой самостоятельности и независимости. Тут у меня нет сомнений, что он как раз выступает политик Белорусской Народной Республики. Или при этом весь час это контакты с поляками, сейчас некое поразумение. Вот, тут вельми цікаво. Это сторон у нас на сегодняшний день вот, есть вельми цікавый артикул Станислава Рудовича, написанный в 96-97 году. И мне этот артикул вельми допомагает. Ну, я вот пойду, конечно, далее, буду спробовать больше грунтовно зрозуміться, але Рудович сейчас вельми добро прописал, ну, скажем так, основные, может, эпизоды вехи этой белорусской биографии Спирмонта.
Ну, еще это один такий выклик для меня есть, всякими нетыцы, я разберусь, эти надо разберусь. Когда записывал вспомины людей про забойство Скірмунда, там одна речь ураживала меня, и, в принципе, ну, про это распорядали люди сами, я не задавал специальное питание, які в себе поводили. Але это были оповеди про то, что Скірмунд вельми спокойно зустрів смерть. Что Болеслав Скірмунд, его швагер, то есть забоялся, там струсил, там копал могилу, это не копал могилу, спокойно стоял и шакал там, и размовлял с ними забойцами. Ну, казал им, что там, хлопцы, что на что вы это робите, это старый человек, не боюсь смерти, там, пропоновали ему отвернуться, загадали, как отвернуться, как стрелять в потылицу, он сказал, что никуда от людей не отворачивался. Отсюда видео лучше. И откуда это я думаю? От того, что те, кто забил, рассказывали про это. То есть они были уражены, и у людей осталось именно так этого память. Вот думаешь про это, спокойно так встретить эту смерть, ну, вельми верующий человек. Вот про его веру тяжко, конечно, сказать. То есть, что будовал церкву и костел, на гроші Скірмунда был збудований костел, у Парижі в 1907 году не заховался, в 1912 году церква. Была збудована, церква сегодня есть, правда, она сгорела несколько годов тому, но ее отбудовали абсолютно по тих, ну, чертежах, какие были, то есть она выглядит так, как вылетал в 1912 году. То есть тут для меня, вот я решил задуматься перед смертью, что такое вера для его, значит. А еще костел городище, то есть он активно денежек в этом senсе, но вот некий церковь православная? Что? Православная? Православная. То есть и костел, и церковь. Да, ну костел это был для майонка, для служки майонка, а вот церковь уже для людей, для Шигаро Париж. Там православная юзка. Вот знову ж як до этого добраться, потому что тексты, вот, принаймні ті тексти, які я знаходжу, тільки вот проблема не уні, то вона так вельми політично виглядає в його текстах. А все остальне тут вот, нема ніякого особливого місця Богу, то есть подобно, що чоловік такого епохи освітництва абсолютно, але при этом, ну вот, нечто повинно было быть, что давало ему силы вот так спокойно сустракать смерть. Тем более, что все-таки знову ж, да, вдруг людей з этой вёски, за якими клопотився, там, так що недавно знайшов такий цікавий документ, що мене уразило, з 1891 год, я на 90 году вернулся з войска, был вольно определяющийся. Дальше вольно определяющийся те, кто имели гимназичную educацию. Те не хабар там кому-то дали. Це все ж таки був документ у його в свой час. Вот аж, відомо, это закон о educации в России, то есть, когда маешь гимназичную educацию, там так сформулировано было, что когда ты закончил гимназию, ты, когда ты учился в гимназии, ты 1,5 года вольно определяющийся. Потом сдаешь экзамен и прапорщик. И там, в резерв, например, когда не больше дали учиться и все это. И он вернулся, и вот эта газета «Край» писала про гносный пожар у Парижи в листопаде 1891 года. И по шеству пожара там было написано, что там вот особливо активно денежил Роман Скірмунд, молодый там Роман Скірмунд, на челе там пожарной дружины, второй пожарной дружины. То есть керовал пожарной дружины, ибо дружина створив его батька. Олександр Скірмунд, бо там у 1879 году згорела цукровня, яка не була застрахована, були колосальні убытки. Її стали трудовці, заробили мінокурний завод. З того, що там зосталося. Тобто навіть тим пожару денежу і різні інші там ситуації. Ось вельми цікаво, ну, до речі, Поліська вёска, тих місцевостей приблизно, тільки що не Париж, а міжвоєнний час. Это молодая каплица, яка заховалася, могила Скірмунда в Пінську. И вот такая камень с шильдой в Парижі, в парку Скірмунда. Я так уже заканчиваю свою размову, и ваше питание памяти я зараз буду казать. Только опошний голос скажу, потому что у меня нет продукции на культе, шули, почуете вы. Это в конце этого лета я поехал в Париж, ну хотел просто поведаться. Проезжаешь, там это вёска Клетная, это километров 15, может, от Парижа. Ну, я памятаю, что там некто со Скірмундом так само был, той Клетной. Ось з этого роду, ну, кто навіть не мог згадати. Ну, хорошо заехать. Это была неделя раницы, один 8 хіба раницы в неделю, я заезжаю в вёску. Вёска такая, ну, ужасная враженность родила, несколько пьяных мужиков, 8 годин раницы. Вот, и одна бабулька, и пустая, разбитая дорога там. Я до бабульки подошел запытаться про мясцового Скірмунда. А она начинает рассказывать, я разумею, что рассказывает про парижского Скірмунда, про Романа Скірмунда, потому что она оказалась там родом
Ставулок, это вёска. Його дитятко й поречани любили. Він би жив, би мой, тепер би його ніхто там би не почепав. Бо він такий вже хайний був чоловік, що кожного чоловіка пошкодує. Деякі гети були бідні люди, які гультайоваті були, то тих бувало і дасть, і пошкодує, і порадує, і приїдуть за Страхівкою, а там один такий чоловік був, бідний, а гультайоватий був. Його хотіли штрафувати, а він приїхав, сказав, не треба штрафувати, тому що він бідний чоловік, його треба порадувати, не штрафувати. Ага. Ой, там, ну, що ще вам розкажу? Я ж кажу, такий хороший був. Хороший. Ви його бачили? Я його добре знаю. Я вже була, з матір'ю пойду картошку копати. Та кажу, пані, завтра вже я, пані, не прийду картошки копати, тому що, кажу, ви мені мало грошей дали, а геть бабам не гадали. А він каже, приходи завтра. Девочка, приходи завтра, я борщ дам денег. Хвальний був порядки. Ой, там його любили всі. На його зроду ніхто не сказав, бо тому що він людей рятував. І там люди багаті, і там люди порічні. В Добилках були багаті люди. Пан держав, і баби ходили жати йому туди вже в двір. Картошку копати. Бахур був такий старий чоловік, помагав Бахур. Ага. А він був файний чоловік. У вас яблука чи стало? Яблуками заведе мене в сад. Вибирай, яке тобі вкусне є. А я ті яблука назбираю на сумку, тягну по дорозі, поки принесу. Ну, а мій отець, він скільки, я пам'ятаю, він там робив у того пана. І ложки виливав, і тарелки робив. Всяке мій такий отець був на все способний. І дишки робив, і цедри робив, і все на світі там. І ті квартири робив там у тому дворі, кого пана були в дворі. А тепер вже там больниця зроблена. Да, больниця там була. І до врачі там були. А зараз садик, чи той пістолет. На этом типа закончим. Ну, было вельми цікаво. Для мене, тому що так трохи нечакано. Решив по версії, я запитав так само їх, хто забили, вона почала казати про Клетинських, що Клетинських забили. Ну, я зрозумів, що ті бабульки, когда часто бывает в белорусских вёсках, какая переселилась с Табулок, с того района Парижа в эту вёску. Конфликт с этой вёской на всю жизнь, потому что я потом далі трохи поїхав, там жанчини сиділи, до їх підійшов, там розмова ніяка не отрималася, але коли я згадав, що розмовляв з Надією Ганутою, так я їх це все не так неприємно їм було, що я з нею розмовляв, якісь конфлікти. А є всі самі кепські люди, це Клетинські, всі самі лепші, це парижські, табульські. Хуліна. От цікаві такі, ну для мене просто була така цікава знаходка. Ну, Шматовна, конечно, не дасть мені до моєї книжки такого, але вот этот Хвайний був пан, це знову ж ще один такий голос. Хвайний був пан, хороший був пан. На кон того, что вы говорите, вот, что для меня устная история, для меня устная история это хіба такий ще один вельми важний голос про то, ну, що з чим заявити. Тобто я лічу, що ті люди, які про це розповідають, їх треба ставитися вельми серйозно. Я не маю справи на свою спину, на свою бачення, сьогодні можна критикувати і так далі. Але це нека альтернатива вот такої заідеологізованої історії. Історія, яка визначається певними національним дискурсом, яким-небудь там соціальним дискурсом, який є і буде, і повинен бути, все зрозуміло, тому що історія не тільки дослідження, це ще і сродок формування супольності, нації і так далі. А вот это вспомина людей, это зовсім інший варіант. І от починаєш в який момент відчувати, що може бути історія, яка буде ґрунтуватися
Не то, що агульночеловічі коштовності, але на всім іншому розумінні, до всім іншій правді цієї історії, де немає місця для некої великої ідеології. Тому що коли розмовляти там з тими ж Полішуками про білоруську ідею, це абсолютно не випадає, тому що так это как раз вы не разумеете, что, я про старейших людей кажу, что это такое вот некие простые речи, жильцо, там, смерть, хвороба, там, дети, там, это, да, это распадается жильцо, земля. Вот, ты речь размовляешь снова про так званых фабрикантов, там, что фабриканты, там, вот, батька этой женщины, Надія Івановна, так само був фабрикантом. Хто працював на фабриці, ті були фабриканти. Ось, друзі, наших розуміння фабрикантів. Ось їм не зайздростили, вони отримали великі гроші, вони нанімали не мірі землі. І коли я з Парижським розмовляв, то я думав, это ж така зайдрость, така національна риса білоруського характеру, одна з головних, домінуючих. Ось, а тут раптом мені подалося, що повинен бути конфлікт між тими фабрикантами і вёскою. Нема конфлікту. Потому что вёска глядит на этих фабрикантов и заробляет велизарные гроши. Летит просто сверху вниз, потому что они не мужики, они не господари, они земли не мають. Ну, мають гроші, дав їх з жодком, може там на печі лежать. І не треба працювати. Але землі не мають, а ми маємо. Да, ми тяжко живемо, да, ми працюємо, ми маємо землю, ми господарі. То есть, как иметь землю, как быть господаром, быть, ну, человеком быть в полном свете, сравнить землю, но и працювати, вот тоді вот отсюда все вот так вот будується. Так само вельми важним моментом розуміння просто сенсу життя, от як жити і так далі, і так далі. Тобто це таке от альтернативне бачення історії, яке, на мою думку, для мене особисто це вельми моцно збагатило. Я мог бы, конечно, коли не устная історія написати Ілюха, написати просто написати книжку про Скірмонта, наприклад, громадсько-політичні погляди Романа Скірмонта. Все, и все было просто, пронизав бы краевость и так далее. Торнался, какие-то цікавая книжка. Но хочется идти далее, потому что вот тут уже люди нечто подказывают. Але мы размовляли с коллегами, с Олей Ивановой про устную историю, до конца нам самим тяжко все это зрозуміти, и чтобы это вот дає. Ну, завтра будет дискуссия у нас уже с допомогою Тані Варталашки, мы нечто зрозуміємо, тем, что мы робим война-война модератора. Можно питание? Ласка. Я прочел очень, мне показалось, оно для вас будет интересно. Анна Энгелькинг, такая библейская доследчик, она опытывала, Я ее веду. верите, да? Вот как вы относитесь до ее выводов, что без пана нет крестьянина, без жида нет крестьянина? То есть пан для них как противопоставление и лад життя. Нема пана, і от все, як пани зникли, так і Ну, это вельми цікава праця, і посилається до Анатолія Тарасова з книга, да? І дослідження вийшло колхозники, на польській мові вийшло в минулому році, це шезний том, який ґрунтується на її записях, тобто вона не історик, вона антрополог, головним чином. Але коли розмовляє з людьми, то вона витисить, про що з людьми можна розмовляти? Та от вельми добре, коли розмовляєш про історію, то есть розповідає то, що було, то, що сьогодні, це все разом перекликається, а друзі історика, вона по-іншому трохи аналізує все це. У нее, вот, вельми, так скажем так, обґрунтована виглядає эта концепція света. Славянского света, да, светогляд. То есть это просто такой традиционный славянский светогляд, где повинен быть пан, повинен быть жид. И сегодня, коли нема пана, то есть пана заменяет старшиня колхоза. Да, и жида там так само может кто-то заменять, то есть это вот эта компенсация идей, это такая неотъемная часть этого светогляда. Ну, вот оговорка про то, что меняются у нас в Беларуси, меняются тут часы, меняются эпохи, а вот традиційне нечто, там свідомість, особливо військового насильства, стається, воно є. Праця вельми цікава, і я сподіваюся, що може коли-небудь ми розмовляли про це з Булгаковим, і там хіба Архе зараз переживає непростий час, перекласти її десь по-білоруську ту книжку. Тому що книжка заслуговує, книжка про колхозників початку 21-го століття, але я так розумію, що це одна з самих мощних книжок просто про Білорусь. Не про колхозників, а про білорусів науку. Там вельми цікаві речі, такі антропологічні, етнологічні, ось про свідомість, про основи білоруського погляду, світогляду науки. От здається, от так обмежовано там со старими людьми поговорили, все, це така малюється вельми цікава картинка, яка, здається, допоможе зрозуміти. Мне зрозуміти. показалось, что неким чином проецируются вот эти соотносины между Скирмонтом и крестьянами Парижа, чтобы он
скрывать, какие меж на розных узромнях они находились, никуда не пересекались. Вот она вот это вот подкреслила. Вот это есть, вот этот вот опушник кавалаш, что вы слухали, я там звернула, вот вы почули тіне, коли бабулька пошла казать, что ей Скирман сказал, там, что не пойду картофель, Да. она перешла, девочки, она перешла на русскую мову, то есть она межволі, то есть, ну пан, вот там многие казали, что пан размовлял як мы. Ну и вядома, что в 17 году он по-белорусски выступал на митингах в Минску, только некоторые критиковали, что его некие такие вот, трохи украинский выговор, то есть он размовлял на этой мясовой говорке хіба. Але коли она расповедает, вот эта дистанция, и она, пан сказал, и она так трохи запнулась, и потом девочка у нее заявляется, слово девочка. То есть начиная по-русски, то есть это вот дистанция, да, дистанция есть. Пан добрый, военный пан, але дистанция завсюду есть присутніша. Сапраўды, гэта есть, вот, только видите, я працаваў специально там не только в Парижі, а побольше молода, и я бачу, что семья скинута молодовской Парижской на Кургяной рознице. Калі гэты роман скинуты Париж, это і зараз дапамога людям, нам зрабила хата, дапамагае грашыма, ніж меншета, хвайны пан. У Молдаві ніхто добрага слова про пана Скірнута Константина Тігенкіна не сказал. Там злый пан, там кепский пан, пан собаку спустил, дети пришли на колядки там и спевали там, по-полишутски спевали, не по-польски, по-полишутски, пан собаку на них спустил там. Там зовсім інша ситуация. Там такая некая, то есть это молдавский Скірнут, там импульса заховать ту отлеглость, якая была поміж маёнтком и вёскай в 17-18 столетии. Тут аристократы, тут парк по английским стилю, тут ружье и так далее, а там это вот, я думаю, что там, это хамство, там быдло и все. В Париже совсем по-іншому. В Париже абсолютно вот эпоха модернизации пришла, никто абсолютно не перемешалось. Расповедали, что шмат здымков были, где с Романом Солями здымались, фото здымков. Никто мне не показал. Некто признавался, что спалили, коли его забили, то полохали, спешили их палить. Один мне обещал двойше. Шукал, вот я приехал, вот я размовлял, Йосип, а зараз пойду шукать. Шукав, вышел искать, не знаю, что. Про год я снова приехал. То есть я разумел, что можно здымок есть, или просто не жадая показывать. Есть такие моменты, але дистанция есть, но, разумеете, вот тут с одного боку, думаю, справді тут ситуація, проблема в тим, що навіть при всім намаганні тих Скірнутів парижських эту дистанцію переодолеть до конца не отрималося. Може, це було і немагчимо, тому що той же світопогляд, да, это немагчимо, я что не робити, бо ж все равно будеш паном. А вот молдавские и не спробовали, навіть коли забивали молдавские, так само есть про это вспомины, то нібито Хенрик казав, що мене забиваєте, я розумію за що я є, там була Марія, його сестра, яка лечила, глушила, там допомагала, там, детям особливо, мне так само забили за руку. Так что забивали не просто, это забивали жутостно. Это местоописание забойства, это просто такое звериное, что вылезало просто изнутра, там, и вот из яких там отдаленных. И просто забить, а забить с такими издеками, что забить. Ну а след большевиков все-таки есть, или вот эта вот пропаганда ж была? Безумно есть. Безумно есть. Потому что тут, разумеете, без большевиков это как не отбылось. Я не веду там вот, то есть в Молдові там напевно, там никто с большевиков ничего не сказал, там меньшая ситуация. У Парижа были комиссары. И вот это вот вспомины, які зараз недавно мне дослали, там фигурует комиссар Морозов. То есть, коли забирали уже Романа и Болеслава на смерть, то вот это Вацлава Неф отправил своего мужа, она была замужем за немцем. Неф, немец, они потом в Германии где померли, немецким там померли. До комиссара Морозова. Что отбывается? Комиссар сказал, их повезут в Пинск на допит. Вот на самой справе мы видим, что их расстреляют. Той комиссар. Ось іншие люди розповідають там про інших комиссаров Холодов, Москалев, там были комиссары. Ну, то есть ситуация войны, и тут никто не мог без сгоды, без загадок это зробить. Коли вам загадывают свести в Пинск на допит, то кто может взять на себя отказно, завести в лес и забить человека? Коли его треба доставить в Пинск. То есть это была такая некая подманка хиба для людей, а на самой справе просто было решение селянского комитета, нет, и большевики дали на это санкцию, просто закрыли воши. Тут на есть певная загадка за всей этой истории, потому что чомусь Скірнут был певный, что некто приедет там с Минска, с Москвы, с ним поразмовлять. Ну, до речі, коли 39-й год здарився в этой версии, он был в Пинску.
там эпізод трохи пабыў, ён вярнуўся ў Париж. Вярнуўся, ну зноў жа па гэтых успамінах, ён быў пэўны, што людзі яго не абідзяць, людзі яго абароняць. Якраз у Парижы прыняў сваю смерць. А вот, і, дарэчы, адна з тых справ, якая лежыць тут у нас у Нацыянальным гістарычным архіве Мінску, то есть фармуляр Скірмонта, яго там был эпізод, калі ён быў дэпутатам ад шляхты Пінскай губерніі ў Мінску, на Мінскім губернскім сходзе. Там есть цікавы, ну, звычайна такая фармулярны спіс, то есть пра службу там нічога цікавага нема, але ў канцы вельмі цікавая приписка с познакой 29 год, я не памятаю докладно дату, или 29 год, что скопировано слово у слова. То есть некто в 29 году скопировал цалком эту всю фармулярный спіс романа Скірмонта. Кто в этом мог скопировать в 29 году? Ну, все архивы были ведомы НКВД. То есть, что там некие намеры были, некие выкористанные материалы, супраць уплывового человека на Полесье, он там, где-то 30-й год, он тогда спробовал уже Дышнюхи был сенатор, был отцепрадным, то есть будущего сенатора. Ну, вот, ниже тут такое еще есть, до конца не зрозумело, или то, что с его романа Скірмонта з поля зроку советские спецслужбы не выпускали, и сейчас это зрозумело. Ці было это причиной его смерти? Тяжко сказать, я лучше сомневаюсь, потому что вот вся эту картину, коли взять, в том же Париже до этого забили жудостно 7 осадников. И лесника забили Яворского там. Короче, когда он собирался ехать, то даже подслала Неф ему писала: не едь, тут уже забивать людей. Не, меня там оборонят себя. Мне там будет беспечно. Ну, ваш курс лекции будет тоже что-то близкое? Курс лекции у меня про устную историю. Да, то есть, ну, я там нечто буду выкористовывать, конечно. Так про Скірмонта шмат я уже рассказывать не буду, хоть у меня, конечно, тоже. Устная история цікава речь, потому что материалы, которые мы записываем, можно выкористовывать по-разному. Их могут выкористовывать и культурологи, и психологи, специалисты по исторической психологии, психоисторики их называются. Вот, и антропологи, там, ну, уже философы, там, шаманы. То есть это время богатый материал. Вот Энгельтин выкористал, он написал, что такую судовную книжку просто про сведомость фактично, ну, сегодняшней Беларуси, про особливости национальной сведомости Беларуси. То есть, ну, может, других больше так межаранно подходит до этого материала. Ну, свой историчный надо. Коли ласка, то есть еще питание такое, смотрите, называлось, вы разом окреслювали, что ось это биографичное расследование, оно створяет выклики для историков. Ну, я так разумею, что эти выклики, они связаны, ну, перш за все, с тем, что ось, такое поглубление в биографию у некого особого человека, и оно ну, проблематизує, наприклад, ось там некие социальные стереотипы, там, ну, историчные стереотипы, ось, там, национальных дискурсов, социальных дискурсов и так далее. Але мне подалося, что ось, это доследование такое шматгадовое, это уже такий симбиоз самого историка, как бы одного человека, який доследує, и того, кого доследует. И может это выклики до человека? Больше, чем до історії. І може в ці періоди, переназви книжок, це може якраз особиста, ну не веду, ще особиста історія з таким використанням праці, поглиблення, бо... Я змагаюся з гэтым. Я з гэтым змагаюся, але я розумію, що эта книжка про Скірмонта буде написана в Смоленчуку. То есть вот эту мою особистость, мою особость никуда не денешь. Вот я стараюсь этим змагаться максимально, так не к себе отделять от этого всего. И у меня абсолютно нема ни жадания, никогда там, ну, лепить себе никогда там идола, и культового героя и так далее. Абсолютно нет, потому что вот, разумеешь, что вот, собравная повага до человека, пусть писать про его некие недокопы, так само там есть, можно без про что сказать, разважать. Дальше краевой дуэт для меня это загадка, потому что ну вот добро быть краевцем в какой-нибудь Франции, ці Німеччині. Вот есть империя, там, ці Французская республика, там немецкая империя есть там. То есть есть межи, есть улада там, централизовано, не централизовали, есть. Давайте будем краевцами все.
Всех нас там, и бретонцев, гасконцев, и одна там французская, мы все французская нация, мы все громадяне Франции, цудовно. Як быть краёўцам, калі нема дзяржавы? Нема дзяржавы Літвы, нема дзяржавы Беларусі, нема дзяржавы Польши ў тыя часы. Вот як быть краёўцам? Вот нема палітычнай основы под гэтым. Что есть? Идея патриотизма. Что такое идея патриотизма? Особливо, то есть для шляхты это супер идея. Да, это все. Это гонор, это история, это традиция. Это... Что такое патриотизм для 90% населения вёски? Что такое патриотизм? Это что такое? Это кого любить? Это як? То есть вот думаешь про краёвости, вот іншим разом так, вот, что это тут? Ну, утопия абсолютная. Они что, не разумели дзены, что именно выступают? Что-то некие так вот спроба скопнуть уже у некое там 21 столетие на угол. Те решения, что за этим стояло. То есть это пригоже, это цікаво, но когда думаешь, вот реально это можно было зробить? Тут единое, что было, это просто это административный подел часов Российской империи, полночно-заходний край. Вот як можно было на полночно-заходнем крае 6 губерний будовать краевую нацию. И возникает такая идея. Вот для меня так само некие такие моменты, начинаешь думать, что за этим тут як на этом реально, то есть насколько реально это могло быть. Потому что скинуться, что говор такие вельми реальные конкретные речи. Он просто, покольки он такие достатково прагматик, господар, там, промысловец, там, и так далее, и он просто подходит не с неким-то неким гуманитарием, там, захопленной идеей, мы там в свете лепшие самые, так они просто конкретно подходят, раптом ён уступает с краевой идеей. То есть вот я до конца не могу сказать, что еще за этим стоит. Переконание, что это литовские, вот эти литовские, белорусские поляки подтримаються, да и ставят такой социальной основой всего этого. Именно это яны, потому что яны помещики, яны землю владали, яны реально свели серьезный экономичный фактор. Панучий фактично фактор, вот и полночно-заходний край. Пусть яны могут стать основой нации. А лишь мы так само выдатно разумели, яка велизарна дистанція між вёскай і гэтым словом. І дистанція, так, як я сказав, що тут скинути справа перадолець парижський, скинути. 2 года тому, здається, була вистава у Мінську тюрмі, ну, в годі Хаментовської з фотоздимкою. Полесські фотоздимки Хаментовської. Там додали цудовний альбом. Это Полесье міжвоєнний час, 30-ті годи, і там справді цудовні здимки, Хаментовська добрий вельми фотограф, але здимки, які мене уразили чим, це Національний музей, там була эта вистава, показували фотоздимки, там просто отрималося 2 света. Свет вёски, Полесье такое не мелиорованное, то есть багна там и люди, такие по всем своим, что называется. И в здымке Хаментовского, где вздымаем майонт, там в теннис гуляете, белые костюмчики, теннисные ракетки, там фотоаппараты, там некие добрые там самоходы. Там. И вот это все на одной территории, это все помощь. Это уже 20-е столетие, то есть это уже 20-30-е годы. И какая дистанция колоссальная. А коли брать початок 20-го столетия. И вот эта вот вёска, где там, ну, сколько, там 30 годов, 40 годов тому отменили пригод. Вот я тут який шанс тут будовать такую нацию? Вот який шанс будовать? Вот националисты такие совершенно этнокультурные, да, тут есть вот это вот, можно эту идею привести, там, про школу, про некий друг, про литературу, там, как литовцы робили, в принципе, вот, нация начинает формоваться. Несколько есть. При этом отсекается значная частка тех же литовских поляк, просто отсекаются и выкидаются, это не наше. Они не ведают литовскую мову, ну не наше, прежде всего. И формуется нечто такое новое свое абсолютно. Вот идея краевости, як это всех понятно, это патриотизм. Что такое этот патриотизм для тих же селян? А я ось, наприклад, коли казати про розницю між майонком панським і вёскою, то хіба ж така сама розниця була і на яких на польських землях, там просто не було такого ж культурного розриву, але там це там ж інший сусід хіба що повинен бути. І, максимум, це зв'язано, що просто хотели найти место для этой высшей касты, высшей культуры, аристократы. Алис, там меньшая ситуация, там просто та же Польша поделена была между 3 краинами. Ну, они это не брать увагу на поделу, просто часто от Российской империи Если брать Российскую империю, ну так, ну думаю, что там, я не ведаю, тут я так добро этой польской истории, но мне подается, там розница не была такая колоссальная. Потому что в 1807 году уже отменены пригон Наполеоновским кодексом.
То есть там отменили просто прыгун без земли. Там ситуация была іншая. Але гэта, разумеется, только отменить прыгун без земли. Это не на самом, то есть не катастрофа. То есть треба працаваць, каб эту землю знайсці. И там больше-менш вёска пошла подниматься и становиться уже на ноги, нажила. Это одно. Другое, что меня еще вот завсёды думаю про этой подеи, в 1863 год взять. Повстание, удел Саянса на бреду повстаний в Беларуси, Литве и Польше. Так, такое выражение, что белорусские населения были наибольше активны в этом повстании. Ну, поляков не было крестьян вообще. Так. И что? И проходит 50 годов. Первая война сусветная кончается, утворяются державы. Вот куда делась эта вот белорусская подтрымка, это некого замагания? Поляки перемогли в советско-польской войне, дякуючи великой ступени тому, что селяне включились в национальный процесс и пошли с большевиками воевать. Потому что для них были важны уже некий национальный момент. Вот тут это все сникает. Абсолютно. Вот нечто отбывается в этой опушке 50 годов Российской империи. Там отбывается. Мы ближе к империи. Тут это не отбылось. Ну, это специфика, тут можно сказать про уже проблему белорусского отражения, белорусского руху, шагов, это все вытекает, як это починается, и проблемы вельми істотные, мы можем так показать объективные там некие закономерности слабости белорусского руху. Ну, але тут хіба не только объективные были некие еще іншие. Але вот я про это думаю. Это якраз спробував писатися в цьому некие знайти, как не безучим чужими, така здорова ідея на єдиного, в принципі. Ну, тим їхнім розумінням, коли я думаю, що не справдилося, але ну як іначе, коли нам це сказати, що всі громадяни одного краю, що нема пану, нема це самого, що вообще, ну, просто тяжко було по-іншому всі, тому що коли давали, коли працювали білоруську, просто улічили, що вони на іншій мові розмовляли, інша культура, то фактично вони здаються просто чужими людьми. Иначе... Нет, они чужими не были, но они были разные. Тишин момент, розумієте, тишин момент, він цікавий, коли ти вже просто самої верхнього слоя, еліти певної, економічної, політичної, культурної еліти, це от я коли починав, то есть писати, то для мене просто той же Ливерпуль на Ястребе, то есть это Порецкий маёнток Скирмутов был просто приклад такой модернизации всего громадства. Совершенно так и трактуется, и Киштимов про это судовно пишет. Вот такая модернизация белорусской экономики, белорусского громадства. Які з них тут з'явилися робочі прослойки, там інші, наприклад. Ну, коли я, наприклад, читаю про те, як шляхта вписується в цей процес розвиття капіталізму, там, модернізації, ну, коли я читаю, наприклад, оценку Олександра Скирмунда, це суконная фабрика, одна з буйнейших у Російської імперії. Вельми богатий чоловік, на такой час отримали замову на шинели для офіцерів російського війська. Це просто, ну, які гроші і так далі. А от його там свояки, Ромеру приватність, так само свояки Скирмунда, вони говорять, ну що це за Скирмунда? Ну, все життя змарнував на спекуляції. Ось оценка, это вот оценка уже, это самое это шляхта, разумеете, вот так само это отлеглость. Да? Вот некто спробует это заработать, заменить все, потому что эта промысловость, это меняет стиль просто життя, стиль относинов, столь же, то есть они ценят рабочих, ценят селян вёски. Это важно для них, это добрые относины. А коли живешь с мозгами такими, что вот, как в 18 столетии мои там продки, это вот это быдло глядели, так и я буду глядеть. Разумеете, это такого так само хапало они свои много. И меня это не уразило, потому что я разумел, что Ливерпуль на Ястребе это не приклад модернизации, это приклад неудачи модернизации Беларуси. Но вот для своего это было не просто некий неудалый опыт. Як эта шляхта, аристократы могут заниматься этими спекуляциями, то есть это все спекуляции. То есть спекуляция может не в сенсе сегодняшнего это слово, значит, и по-іншому. Але, то есть это некие там финансовые операции, але вот то, что замарновал життя свое и своего сына на спекуляции. Мы с Гонором говорим, что они так збудовали, там, оказывается, для свояков это змарновали свое життя. Ну не повинна шляхта этим заниматься, не наша, это жидовская справа. Шавон занимается жидовской справой. Вот тут так само это вот отлеглость, разумеется, то есть да, мы спробуем это все изменить, а больше следить на это, как на то, что нарушено. Погодилося точно між жителями Порецьким, Скирмутом, Молдовським, вони як перед собою кам'язні розуміли
контрактовали постоянно, типа, создать некая такая отчужденность? Отчужденность была бы разная. Отчужденность, потому что потому что вот абсолютно я уже сказал, что там просто 8 километров поміж этими маёнтками, это отлеглось просто, некоторые столетия такое вражение. Там жила аристократия молодая. Там жила аристократия таким неким, в новоколе, таким хамским новоколе, а тут жили, в принципе, уже нормальные люди, звычайные люди, так стали скірнуты. І гэта, між іншим, адчуваецца шведыцю, чым, калі я адсушыў розныя, там, скажем, то ездзіў, там, успаміны пра гэтыя маёнткі. То у Молотова это Реза Жешка, это некалькі вядомых польскіх мастакоў, это Наполеон Орда, приехал жил там, и яшчэ шмат, и все наезжали по Речику. А сами не хотят до одного гости ездили? Ездили на отстымок там, то есть они контактовали, конечно, там родовые могилки молодые, то есть, контактовали, але односны были вельмі, вот эта вот мянушка, наш большевик простил, он зрозумел, что сказано так, так скажем, з иронией, наш большевик, это все есть, але все ж таки это абсолютно розные. І мясо, до речі, навіть у тим молодові, коли розмовляли про мясових панов, то вони, звичайно, весь час самі виходили на Романа Скірнут і казали, що Париж і інші. А гэта наші, усім ось такі. Була гэта отчуженість. Але ви бачите, історія скончилася однаково. І там забили, і тут забили. Еще такое питание, як мою закон тренера, что вот вы, я только, нам читаю, что я перший тут почувствовал, рассказывали про Кенту, так я представився, що ось уявив таким символом, як такого прильоту, як сприймається, що панами селянського народу. А якою, на вашу думку, роль это могла отыграть в этом трилогии голоса на родственниках, там, где говорится, что ее же фигура, это пан Кирн, как як наставили Панович, там некие його селяне там повстали, написали якісь заяви, що так, максимум это отрыв везде такие ось. Не, я думаю, не отготовлю. Там есть такие эпизоды, але я на ту историю потом еще и по архивам просто отдаю эту историю, про голос Миша. Там ничего серьезного не было, там то есть была звычайная речь, яка була в 1905 году, Шмандзе, коли селяне потребовали панские земли, потому что их некто, но особливо это было в конце 1905 года, некто там пустил шутки, что коли до первого студеня, до початку 1906 года вы земли свои не заберете. А свои земли такие, то есть это земли, где, где дорогие были некие спречки вокруг там. То, коли вы не заберете свои земли, значит вы ніколи их не тримаете. Некто бил голову, и они пошли потребовать там. Потребовали ще ловлю там рыбы у озера, якое належало там Скирту, нечто еще там. На что Скирнут там и им отбоил там. Ось, а Константин Міцкевич написал эту заяву, а потом тягали там по судам, там, его врешті-решт просто брали в іншу юзу. Наставничек там вирішили, що арештовувати, якого це буде ще ніяка не задавали, я ж нехай далі далеко там. З тих безсовісті, нехай наставничек. Но не думаю, что... Молотовскими этими в конфликте против Парецкого. Кто? Не, это и не Молотовский, и не Парецкий. Я уже не згадаю. Там же на Полесье, или там меньше некая мясовость была. Не думаю, что на родственниках этот эпизод он был настолько важным. Тут худшие некие іншие моменты, например, могут наибольшего выразно отчувается, я думаю, книжное государство. То есть там это просто уже так не апогей какой-то, вот там, то есть Скирнут становится таким обогульненным образом, символом этого фрагмента белорусского народа. Я думаю, что это пошло ранее, может это пошло не с дуба, не с дуба. Социалисты, конечно, так само моцно были супротив Скирнута. Навіть коли разом зімбані. Тут, коли видите, что в истории белорусского эпизода Скирнут, бачите, что один из главных ворогов белорусов это как раз разъединялся. Не то, что там поляки, супротив москали, супротив, это что сами поміж собой грызлись весь час. И Скирнута спочатку обрали керівником Белорусского национального комитета, где в основном были все социалисты из БСД, а потом, коли убачили, что его авторитет не посприял к тому, что Беларусь отримає автономию, то его просто взяли и выкинули. Он заявил, что я могу просто бесплатно працевать звычайным шаговым членом этого комитета. Его убрали и просто сам комитет ликвидовали, творили там некую новую организацию социалистичную. Вот эта вот разъявленность, она вельми выразно кидается в уши. То есть весь сейчас недовер. Это, не Крашей, что в Одессе одной из газет пишет артикул. Я в Одессе публиковал, что загадковый сфинкс. Это артикул про Скирнута. И Крашей шил его сфинксом. То есть разгадать, чему ягода может помешать, вести в белорусский рук, это нечто непросто. Это значит, хочет заковать панованием белорусским народом. Вот оттуда это пошло. Про
Поэтому сам Некрашевич так само шляхтич. Да, ну там больше это были, тот же Антон Луцкевич. Ну, дальше Антон Луцкевич, что с Кремлем наиближе и был там, и контактовал наибольше. Але вот это вот такая некая социалистичная, то есть тут социально засюда в Беларуси была больше важна, чем национальная. Это засюда была перешкода. В общем, за Польшу міжвоєнним часом хоч з ким-небудь з білоруських діячів, які є контакти і з стаканниками, якимись ходеками, якими там щось. Пакуль я не знайшов. Адзінае, што я знайшоў, гэта меў дачыненне з кірмам да судовага працэсу над грамадой. Яго выклікалі ў якасці сведкі. Калі разглядалі справу Антона Луцкевича і Радослава Островскага, бо внутрі заявлялі, што яны не былі сябрамі грамады. Вось выклікалі ў якасці сведкі Романа Скірманда, і ён сведчыў адносна Радослава Островскага. І он доказывал, что Радослав Островский по своим поглядам, он добро ведал, Радослава Островского добро ведал. Он там нам биографию бумажную переказывал, и не мог быть вот этой социалистичной, коммунистичной партии. Хотя и был. Ну и Луцкевич там был. Луцкевич не был официально. Ну, может, официально не был, а все ровно уже там. Островскому просто он поставил ногу, сказал, что... Спрашиваю, у вас получается дело? Меньше часа у вас. Ну вот это вот, да, таких контактов. Пытание у вас выявилось. Да, на самом деле два. В первую очередь хочется все-таки узнать, когда вы планируете закончить книжку. Вы сказали, написали половину, так про нее рассказали, что хочется понять, когда на нее можно рассчитывать. Видите, мне не хочется ее заканчивать. Процесс тяжелейший. Часто. Ну или да, как Тихий Дон, вы давайте как есть. Ну, то есть можете как-то сориентировать в этом плане? Не, ну коли казать так уже конкретно реально, то я планую закончить и на початку наступного года, может так, черновой текст в конце этого года написать. Ну, але я не претендую тут на Лавру Шолохову, Тихий Дон. Да и так цікаво рассказывать, и так отримать цікаво написать, это лучше справа. Их мемуары Жукова просто потом доправлять, переправлять, перевыдавать. Нет, для меня тут еще проблема есть такой между нами говоришь, что просто коли 20 годов думаешь про эту книгу, про этого человека, и потом взять и написать эту книгу. А что далее просто возникает? Что далее? Я жить просто. Написано, уже написано. Что далее? Потому что, ну, я просто веду, что інший пост, інший тема я не знаю, только меня в 20 годов меня вот хвалявало. Ну, уже тема просто вот той самой женщины Романа Скірманда. Особистого життя. Да. Катерины Терешки. И на жаль, что вот тут вот уже архив не однообразие допомогут. Да, второй вопрос. В части, когда вы говорили про его расстрел и про то, что на его деньги были построены церковь и костел, вы как-то вскользь охарактеризовали его как человека из эпохи Просвещения, да? А все-таки, на ваш взгляд, вот его мировоззрение, он был просвещенец или модернист? Не, ну я имел на увазі, коли казав про чоловіка світництва, имел на увазі стосунок до церкви, просто до костела. То есть, ну не то, что ну, для світництва было нового характерно, фактично вот, вынесение, выкидание всего этого и светский характер культуры и так далее. Мне отсюда здавалося, что он человек такий, да, он отбудовує костел церкву, там, Городищенский костел, там они выротовали в 1910 году, потому что там костел был зруйнований фактично, потім його там рижськими руїнами володав, там, не пам'ятаю, володав некий русський чиновник, який взяв, продав жиду. І той почав розбирати ці цегли опошників, там, нечто гандлювати, нечто там таке робити. І така возникла одразу така, ну, тут одразу шляхта стала на диби, тобто, поки там були просто руїни, ніхто не шапав, то нічого, а тут жито тримав, і зараз там обурило всіх, і почали збирати сродки, решт відстояли, де костел вернули. В 910 году там немагчыма было заробить, але праз вышэйшие органы улады Российской империи костел эти вернули, то есть парафиянам, его отбудовали, его обновили, и вот пару годов тому я поехал на это место, ничего там не убачил. Его все-таки знищили, это костел, ну, позднее, после опошней войны. А какое место это? Городище, я вот, ну так само Летопинщина, я так не могу сказать докладнее. Ось, то есть, ну, розумієте, будова костела церкви, это тут не значит, что человек был вельми віруючий, не обов'язково, что вельми віруючий и так далее. Тут вот церква и костел, тут речь такая нормальная речь для ну, белорусской и полесской вёски, то есть есть католики, есть православные. Коли я католик, помещик, не значит, что я буду только костелы будовать. Нет.
Людям потрібна церква, буде церква. І навіть часто в першу чергу церкву будували, тому що це буде більш потрібно, ніж костюл, будували інші. Я мав на увазі просто стосунок до Бога. Но я в этом абсолютно не упевнений. На жаль, що я просто не маю ніякої можливості, не маю за що мені покушати. Зачепитися, як нечто з гэтага, нечто про гэта написати, а про гэта треба нечто написати. Ну, може, зачеплюся за эту сім'ю, поглядів, як інші просто. Ніяке ставлення в сім'ї до этого. То, что будують церкву, будують костел в 907 году, это, конечно, важно. И церкву, то есть все-таки про нечто говорить. 907 год, до речі, так само, это вельми тяжко было в той часи збудувати нечто. Российские же влады забороняли после разгрома повстания 63 года будовництво нового костела. Костелы перетворялись в церкву. И вельми тяжко было. Вот у Молодова, при том, что Константин Скирмонт, он был камер-юнкером, то он все имел придворный чин. И он только в 1910-19 году выбил эту маленькую капличку на территории маёнтка. Ну, нібито эта капличка была только для слуг маёнтка. Ну, там, в основном, и были слуги, а не только слуги. А вот Скирмонт, інший Скирмонт, у Парижі, самим Парижі збудував костюм. И такие уже, соправный костюм, не каплица, а соправный костюм. Для меня это проблема, но тем больше, что ты, когда говоришь про это выклики, потому что я такие звичайный, в принципе, историк, такие советские, постсоветские историки, які, я ошибаюсь, что не копаю, шматша, мои просто подрыхтовцы. Потому что история так само такая дисциплина междисциплинарная повинна быть, не копаю, да не психологии. И уже релігієзнавство, треба тут в этом ориентироваться больше глубоко, там и некие іншие моменты. Вот тут, и когда начинаешь какую-то такую тему, как уже Скирмонт или что подобное, то раз начуваешь, что это еще выглядит просто твоей профессийного условия подготовиться. Тут просто, що от костюл дозволяє будувати, тут можна впливу ще указу віротерпімості 5-го року, коли певне послаблення у релігійному житті були. Они были, да, там справді там можна було переходити з одної християнської конфесії в іншу, вони були, але, розумієте, революція вже закінчилась. І потім знову почали закручувати гайки, фактично вже під час другої думи. А після розгону в этой думи, там наукол просто, вот я читаю то, что пишут поляки, они пишут просто про вертание ранейших часов. Ну, не вернули муравьевское законодавство. Але сам дух муравьевского законодавства, он уже вернулся. И треба починать фактично спочатку. Там была эйфория в пятом, ну, не в пятом, в шестом году, ну, видите, какая эйфория. С одного боку, российская влада меняется, есть парламент, есть выборы и так далее, есть некие законы, приматер закон того снежня 1904 года и 1 мая 1905 года про религийную толерацию. Это все есть. Але вот эта вот свобода эйфория, тут была проблема следующая, сопровождается этими массовыми селянскими бунтами. И в Париже не было такого бунта, а в Молодове был. И Молодове там есть такие жахливые вспомины этих молодовских Скирмонтов, как 3 суток фактично. Молодовский маёнток был просто в руках у збунтовавшихся селян, які дошли до того, что заходили в палац и перешкоджали там кухару готовить обед для Скирмонтов. То есть так само некие потребования выказали там, а он не приймає. И 3 суток, и чему 3 суток? И они одразу отправили там информацию в Пинск, Пинск там 13 километров, что у нас вот такое бывает, пришлите войски, полицию, там, казаков там. А Пинску свои проблемы. Пинску там забастовка вся огульна, нечто еще. То есть была ситуация такая, с одного боку Россия меняется, а с іншого боку просто поднимается снизу нечто иншее. Жудасное, страшное. И что такое, разумеете, вот подарники завсёды отшивались господарями в этой мясовости на 3 суток. Отшивались они неведомо кем. Их могли забить. Над ними здекувались это. И они стали просто никим. И разумели, что не мають ніякої сили к этому супротстоять. И вот в этой ситуации, вот какую политику, какую политичную линию треба проводить. Вот с кем быть? Зрозуміло, що більше так і той же Константин Скирмонт, так на Петербург, там, треба думати про то, як це наладити порядок некий був в этой державі. Без этого ничего не будет. И наша революция все знесе, все просто знищить. Это будут такие вельми складанные, в принципе, выборы. Многих эта революция 5-го года, она как раз показала, что вот треба кончать этой гульни за революцией. Ну, нет, потому что это просто все, это будет знищение всей цивилизации. Может, это переборщника, но ты же вот литовские, белорусские поляки глядели на свои маёнтки,
І дзеля просто як на гэтым трымаць цывілізацыю в гэтым краі. Калі гэта будзе знішчана, то што застанецца? Бедная, несчастная, цёмная вёска і расійскі чыноўнік. Ну и добрый. Наконец. Ну да, конечно. Пиши жидейки там гандлюют с лесом, и лес там просто мгновенно сникая с тобой по лесу, и стоит белорусская шита столом. Таких бед и проблем было, это просто то, что лес просто вырубали абсолютно. Ну, это уже инше, то есть тут вот наживо, прибыток и вот и разумеешь, что это все вельми складно, но вельми просто, коли п'єш подручник, книжку государства, это какая наша история, просто изразумела. Прочитал, повторил, отказал на питанні, там профессор отримав 5 балів. Коли погружаєшся, ти розумієш, що тут от, а як треба було? А що тут треба? От як на цьому будувати нормальне цивілізаційне розвиття в цій країні? На чим треба ґрунтувати його? І наскільки це складно і не просто відказати нам сьогодні на це питання, а ти тут і от ще жив. Для кого это, вот я кажу про это все селянские бунты, это не просто были там оповедом некого историка, это было тем, что отбывается сегодня у соседа, завтра это будет у тебя. Тито Эдвард Войнилович, який зробив просто колоссальний внесок, керуючи Мінським товариством сільської господарки, у розвиття просто економіки Мінщини і сільської господарки Мінщини. І так само там такі патріархальні відносини з вёскою, там некие гроши, на які там учатся дети Вясколца, там у Слуцкой гимназии, это Слуцкий повет был, его Майонток Савичев там. И лютого 18-го года несколько солдат дезертиров с фронта так разагитовали эту вёску, вёска почала рабовать Майонток. И Эдварда Войниловича братул только то, что там лакей прибег и сказал, что ховайся. И он сбег у лес, и в лесе назирал, як этот Майонток, нават не рабуть, его просто знищили. Когда он потом вернулся, там немцы пошли наступ, и он разом с немцами пришел, то казал, что у Майонтку не было ни водного цвіка, нават цвіки со стен повытягивали. А там, где он этом гонорился, там архив, библиотека, там 11 поколений Войниловича створали всю эту цивилизацию, соправды цивилизацию. И это один вечер, одна ночь, и застался просто выбитый, загаженный, знищенный Майонток. И он все это назирал меня. Знову ж, это 18 год, я решил, думаю, что про 39 год, думаю, про это 18 год Войнилович. Это одно и то же, знаешь. И с кем он твердил, что с Войниловичем старался там. И он застал всех живых, и потом дальше, когда немцы пришли, то немцы пришли свой суд провести. Приштавали без зачинши. Из Войниловича. Зараз мы их расстреляем, безусловно, все. И загадал, тут просто не треба их расстрелять, давайте их просто выселим. И по просьбе Войниловича переселили в соседние вёски, и потом Войнилович лишь раз мне в лоб поселенцами в соседние вёски, потому что они их могли, тут шкодили и гадили там, и тому же Войниловичу. То есть лучше было расстрелять, что делают украинцы. Войнилович так само костюм попадал в Гадежу. Так и Ленские в Убежевичах, они все строили костюм. Ну, Войнилович уже и в Минску, это ж вот Симона и Олег, это ж гонор своих детей. Тут просто пишешь книжку про человека, так, коли глубоко начинаешь про это писать, вмешиваешь и совместные якости, и, да, и сам контекст историчности отрымливается трохи по-іншому, больше так грунтовно ставятся некие питання і проблеми. Це зрозуміло, що не откажеш на ті питання, які у нас возникають, так може просто. Але варто просто їх поставити, може, і так задуматися ще раз. Ще були питання комусь? Здається. У вас не було питання? На моем питании уже открыто. Пробачте. Не дочекався, ваше запитання казали. Дякую за увагу. Дякую.